Будет челлендж. Смотрите, это лимонная кислота, это ложка. Ну, это чтобы забить на всякий случай. В общем, погнали. Итак, я сижу. Не забываем подписываться на мой канал, пожалуйста, и ставьте лайки. Итак, я делаю первую ложку. полную не получается, я возьму вот такую. О, какая кислота! Ребят, такая кислая хрень. О, не пойму. Какая кислая грипп. Я вам отличаю, у меня аж слеза потекла. Тодо, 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 я еще осталась на кубах. Итак, после этих двух ложек мне нужно выпить. И нужно выпить конкретно. Масло. Нормально. Фух. Это все я терплю для вас, мои зрители. Будет третья ложка. А всего будет, думаю, четыре ложки. Потому что на пятую я не вытерплю. Пятую ложку я сделаю ложку соли, окей? Ну окей, в общем, погнали. Итак, третья ложка. А -а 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 -а, чуть -чуть. Думаю, этого будет достаточно, чтобы я достаточно скривился. знаете, уже не так кисло, как было в первый и второй раз, но... Ребят, ах! сейчас будет последняя ложка. Да-да. Итак, последняя ложка на сегодня кислоты. Я уже боюсь. Он ну, так страшно выглядит. Может, не надо? Черт на губах. О. Так, ребята, сейчас даже без паузы. Оближу ложку. Я съем ложку соли. Это будет просто. Все, ребят, всем спасибо за просмотр. С вами был Санек. Всем удачи и всем пока.